Разные будильники, разные судьбы. Слушай, как умирают отношения. Не со скандала, а с тихого звонка будильника. Она в 6 утра на пробежке строит новую себя, а он в 10 часу досматривает во сне вчерашние мемы. И это, милая моя, не просто разница в графике. Это тектонический разлом, который начинается с будильника. И однажды она поймет, они живут не в разное время, они живут в разных жизнях.